Здравствуйте, друзья! Я хочу вам рассказать о замке с нижним Т-болтом для установки на профиля с Замок фиксируется с помощью нижнего Т-болта. Для того чтобы установить на жесткую поверхность, необходимо прикрепить монтажную площадку и установить замок закрутив гайку. Для установки на надувной борт используется специальная монтажная площадка. С помощью специальных монтажных площадок с тыпазом можно устанавливать несколько замков. Замок перемещается вдоль профиля и фиксируется в нужном положении. Внутренние шлицы замка совместимы со всеми аксессуарами, производимой компанией BORI. Конструкция замка состоит из основного корпуса, запирающего механизма, ручки, гайки и Т-болта, а также специального места на корпусе, к которому можно прикрепить карабин. Изготовлен из армированного стекловолокном полиамина. Я лично гарантирую качество всей продукции компании Борика, потому что являюсь единым вдохновителем, создателем и активным пользователем аксессуаров.